добрался я до места. Вот тут. Без тебя поехали, да, кататься? Как они могли без тебя поехать, да? А мы сегодня находимся в нашем городе Шлиссельбурге. Самый сказочный праздник Новый год. Взрослые и дети ждут чуда, которое обязательно произойдет. Ведь я думаю, мы все этого очень и очень заслуживаем. Сейчас перед вами гоняют классные парни из мотоклуба Реал Оппозит. Это наши местные ребята, которые объединились. Объединились, у кого есть мотоциклы Урал, Ишер, и просто классно проводят время. Тише. Они участвовали в Экофест и сегодня пришли порадовать нас. Что мы сегодня здесь будем делать? Сейчас парни из Реал Оппозит немножко погоняют, расчистят парковку. И потом можно будет подойти к ним и прицепить ватрушку. И они покатают деток на ватрушке, не переживайте. Это безопасно. Будут ездить медленно, примерно 3 километра в час. Так что за травмы можете не переживать. Тише. Ольга. В конце ребята разрешат Наберешь ее? Кто замерз, мы приглашаем всех. ТК Акватория. Там проходит сейчас новогодняя ярмарка, которую мы надеемся в будущем станет ежегодной. Поэтому кто не успел купить подарки, сувениры,
Дрифт, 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 дрифт. Давай, Ваня, давай. Перекрутил. А вот здесь нужно Ага.